Ком в горле. Первая мысль. Наверное, у меня аллергия. Анафилактический шок же развивается быстро. Значит, не оно. Наверное, опухоль. Если у тебя нет ни воспаления, и врач подтверждает, что с твоим горлом все в порядке, значит, это психогенный симптом. Тут, конечно, возникает мысль, что с головой что-то не так, никак с ума сошел, что-то в горле давит, то кашляю, то начинаю ограничивать себя в пище, чтобы не подавиться. Нет, ты не сошел с ума. Ты просто не учитываешь то, что наш организм очень плотно связан с нашей психикой. И все, что мы эмоционально чувствуем, отражается на нашем теле. Если у нас вызывает отторжение, нам хочется отторгнуть это, избавиться от этого, освободиться. Но если ты не хочешь этого показывать окружающим, или тебе кажется, что ты не имеешь права высказать свою позицию, ты не можешь сказать «нет», ты не можешь изменить ситуацию, вот тогда ты начинаешь подавлять вот этот как будто рвотный рефлекс. И вот это самое желание, с одной стороны, отторжение, а с другой стороны, необходимость подавления активизирует нервные сплетения, которые находятся в зоне горла. И ты реально чувствуешь сдавливание, ты реально чувствуешь дискомфорт в районе горла. Присоединяйся. Мы здесь говорим о неврозе и его симптомах, о проблемах в отношении к себе, к другим, к миру и о способах самопомощи. А если ты хочешь задать мне личный вопрос, ты можешь сделать это в комментариях, либо найти мои контакты в шапке профиля.